Так, следующий автомобиль это Audi Q7, год так 17, CREC, код мотора, это 3.0 компрессор. Приехал автомобиль с ошибками и жалобой на то, что есть какой-то свист, нестабильная работа. Причем свист такой резкий, противный по мере прогрева. То есть на холодную глушишь, свиста нет, пока работает продувка катализатора. Потом этот по мере прогрева и нагрузки на двигатель свист увеличивается. Свист был где-то в районе двигателя, отдавало и в заднюю часть, и в переднюю резонировало. Начали разбираться, там ошибок несколько висело и по вихревым, и по подсосу, в общем. Начали разбираться, перекрывать патрубки системы ВКГ, обнаружили, что здесь вот с крышки выходит патрубок, если его заглушить, который идет непосредственно на сам узел в развале блока, то свист проходит. Ситуация такая-то V6, 3.0, комбинированный уже впрыск, здесь в развале блока находится узел ВКГ, вот он. Друзья, сам узел, он туда устанавливается непосредственно. Также через него проходят каналы системы охлаждения. Я об этом говорил, вот там 3 точки. А внутри него вот сепаратор. Идет маслопомойка. Так, значит, здесь что мы можем резюмировать? У нас, как и в любом узле, есть мембрана, которая выравнивает давление. В любом, на 1.8, на 2.0 турбо. Но там есть разные ревизии этих узлов. Вот на 2.0, допустим, она идет из более такого материала, ну не кевларового, а как усиленная там такими так. Вот, смотрите. Здесь же она в виде такой обычной резинки, то есть вот эту крышку сняли. Здесь стоит мембрана. И эта мембрана у нас треснула. Вот, и скорее всего, я так подозреваю, что этот определенного рода свист издавала именно она. Вот. Я надеюсь, что там были несколько ревизий этих узлов. Это мембрана, система вентиляции картерных газов, которая у нас регулирует давление. Вот. И получается, что постоянно через эту мембрану шел подсос воздуха, и вполне возможно, что создавался такой свист. Вот. Мы сейчас заказали угол новой ревизии, последней ВКГ, пару уплотнителей, пару трубок. Это все дело соберем и проверим. Ну и результаты. Муфту заменили, подсобрали, проверяем. Работает тихо, работает хорошо. Так что наше предположение, как видимо, дефектовка узла ВКГ в развале блока и оборванная мембрана и свист, который был у нас в районе двигателя, вот здесь подтвердились. Q7 проблему устранили.